В последний день любого месяца закрой жалюзи или занавесь окно перед сном. Ночью ты услышишь стук в твое окно. Не открывай глаз. Если ты из тех, кому удача неблагосклонна, ты услышишь звук камушка, брошенного в твое окно. Это не кто-то из твоих друзей. Просто не открывай глаз. Звук будет становиться громче, постукивание будет учащаться. Не сдавайся своему любопытству. Не шевелись. Оно потеряет терпение и станет хлопать по окну. Стекло будет колебаться и дребезжать. Шум будет становиться все сильнее. Оно будет яростно долбиться в твое окно, но не волнуйся. Стекло выдержит. Но ради всего святого, не открывай глаза. Как бы страшно тебе ни было, как бы сильно не хотелось кричать, притворись, что ты не слышишь, что ты спишь. Спустя какое-то время звуки стихнут. Не покупайся на это. Держи глаза закрытыми. Попытайся уснуть, если сможешь. Не поднимайся. Не открывай глаза, пока не взойдет солнце. Те, кто открывают глаза, никто не знает, что с ними происходит на самом деле.